10-й округ, Владимир Васильевич, вот на днях смотрел репортаж, была проблема такая у людей, затопила горячей водой крышу, это по улице Петровского, да? А я в канцелярию этого. И после этого репортажа, ну, действительно какое-то мнение складывается а нашем руководстве теплосетей ну, ненормальный вообще я считаю подход у людей горе произошло любая даже стихия все пытаются помочь решить вопрос здесь же вопрос стоит люди добрые идите в суд подавайте, давайте выиграйте его тогда мы вам поможем ну что это за ерунда такая но есть какие-то, опять же, определенные понятия, которые веками у нас складываются. Сбежала у кого-то, выбежала там свинья, перерыла соседу огород. Будь добр, восстанови это дело, компенсируй. Здесь же эта труба начинается выяснение, кто открыл этот кран, кто закрыл этот кран. Ну, ваши это проблема. нужно помочь, пусть обращаются до всех частных предпринимателей. Если это у людей горе, все должны собраться и помогать а не рассказывать, что идите в суд и попробуйте его выиграть. Мы все знаем, какой будет исход и сколько это человеку нужно ходить. А человеку нужно помочь сегодня, вывести, заштукатурить. Я говорю, ну если у них уже в этом предприятии нет денег там оказать помощь, ну пусть по крайней мере сами идут и находят людей, спонсоров, которые могут помочь этим людям. Спасибо. Ну, сообщить присутствующим, в порядке был Полков о предоставлении гражданину, который в этой квартире проживал, жилья временного. Единогласным решением исполкома была предоставлена такая возможность.